Сегодня мы будем играть в метель. Метель. Вторая глава. Эмили. Вот, так называется уже игра. Берем, конечно, ключ. Откручиваем. Так. Видите? 4, 9, 15. Серьезно, я наугад просто... Серьезно? Как экстрасенс, да. Ну, что это? Спам Фрэнк. Нет. Закрываем ключ. Так, здесь вам нужно. Румочка и 2 картона. Спасибо, Фрэнк. Я тебе где-то 1 рубль. Да. Так. Так. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Какой заглянуть? Ну, как ты заглянешь, он тебя уже побьет. Что, мама, не горюй. Что там делает? А, Б. Что? Так. И сейчас такой вот. Поднимется тут ручка. О, опять реклама. Как же замечательно просто. Подождем, пока реклама. Короче, ребята, рекламу посмотрел и нашел, и, слава богу, дверную руку. Да. Открываю дверь. Так, в принципе, все хотел. Так, включаем. Вам сейчас успеть рычаг поставить. Быстрее, супер проклятый. Что нас заметит? Успели! Серьезно? Офигеть. Не встать. Пытаюсь себя отравить. Не бой, пожалуйста. Теперь ты куда идешь? Куда он уходит? Да, конечно. Фрэнк. Молодец, Фрэнк ушел. Теперь это наш дом. Так.
Да ну надо что вау. Какого вау? Надо в воду залезть. Открываю. Это вода и закрываю. Вот он тут. Экономить. Воду надо экономить. Извините, что остановил просто. Так. Пустая маслинка. Отлично. Так. Ulan senin bisküvitini indir kokaini yok mu? Так. Yok var ya indir kokaini. Ну, так. Выпуск. О, рыбе. Так, стяну вот эту маслонку. Скоро ты тут. Уходите. Так. Так, а что здесь? Так. Просто не помню. Сколько нам этим? Я вот этот могу вспомнить. А, все. Ну, окей. Ну, опять рисуем. Сегодня играем в 8. Короче, я продолжил играть. Ну, это просто... Так, это у нас дверь была закрыта. Это у нас открыто. Успеем. Здесь ты пройдешь. Лишь бы тройку поставили. С плюсиком. Здесь кто-то был. Эй, туда тебе, Фрэнк. Ну, Фрэнк, ты мэн какой-то. Четыре вольта? Серьезно? Пять. Серьезно, я рух. Виталий. Допустим, правильно. Ты чё не открываешь? Потому что я, короче, так вот. Кто это там шумит? Смотри, какой важный. Деловая колбаса. Иди давай уже. Хуляй, Вася. Извините, Вася. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ну, это, ну, конечно. А там обед. А ну живо, открывай дверь. О, что?
52-54. Это из-за тебя он сбежал! Помощь, если кто-то будет проходить мимо. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Пожалуйста, кто-нибудь, помогите мне. Помогите мне. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Ха-ха, тебя Фрэнка. Я уже думала, не выберу. Ну, Фрэнк. Бежи, беги, гномик. Все, всем пока. Следующая глава выйдет, ну, где-то, наверное, завтра точно. Видео крутой.